когда началась война, я ну, так отнесся скептически, думал, все-таки один народ против одного народа. Потом, когда узнал, что с ополчением начали сотрудничать российские войска, даже ну, как только пошли слухи об этом, то я сразу записался в батальон и поехал. Первый раз я поехал недели на две, под Мариуполем был. Вот. Ну, потом Две недели где-то я был. Приехал в Киев, ну, чтобы рассказать ребятам, как, что, чтобы знать, к чему готовиться, что покупать туда нужно, какое снаряжение, экипировку, как там настроили моральное вот такое отношение. И по числа 4 июля я поехал с подразделением Синдикат. Сначала батальон Шахторск, вот, а после этого батальон Айдар. Вот. И там мы уже с ребятами воевали. К сожалению, у нас раненые есть. Вот, именно в нашей команде. Погибших, слава Богу, удалось избежать. Вот. Ну, ребятам хочу сказать, которые тогда будут ехать, что не стоит ничего бояться. Как бы страх перед чем-то новым, перед чем-то неизведанным. Это всегда естественно, просто нужно собраться с силой, собраться с духом и решить, что вот я на своей земле, почему я должен кого-то бояться, кого-то врага, который пришел ко мне, который топчет мою землю и завтра, возможно, придет просто ко мне домой, ударит сапогом в дверь и будет наводить здесь свой порядок, устанавливать какие-то непонятные законы, которых здесь никогда не было, которые они хотят нам навязать. Я хочу сказать, чтобы ребята не думали, ну, кто еще не решился, думает, а вот там, я подожду, пока начнут там, военкомат призывать, тогда официально война начнется. Ребята, поймите, война уже идет. Война, ну, она как бы все ближе подходит. И... Московские, там, не знаю, российские какие-то наемники, еще из разных стран, они действительно есть. Это не миф. Это, не знаю, это может быть для кого-то тоже поводом. Если кто-то не хочет воевать конкретно против своего народа, то есть как бы вариант воевать вот конкретно против людей, которые пришли и просто оккупировали землю. Мы просто видели людей, которые уже пожили под ополчением, и это тоже у них реально нас встречают, и нам радуется, нам рады, потому что ополчение отбирает просто у людей хлеб, еду, и просто нечего есть. Мы раздавали свою еду, которую нам выдавали на передовую, там, тушенку, все, мы отдавали это просто всему людям. Вот я хочу сказать, ребята, не бойтесь, действительно это прав, правильное дело, это действительно за это как бы, я думаю, никто плохо о вас думать не будет, поэтому не бойтесь и как бы едьте в добровольные отряды, <coughs> записывайтесь в армию добровольцев, идите. Но если кто-то боится, действительно там ну, есть, идите информационного помогайте вашим товарищам, которые на фронте, ну не знаете, что как бы. Если вы поедете, то вы будете не одни. Вот. А те, кто все-таки останется в тылу, то поддерживайте ребят. Вот. Нам даже когда рисунки дети присылают, когда как-то ты сидишь от вокруг в холодном, там, дождь идет, тебе все холодно, голодно. И когда вот тебе там какой-то незнакомый человек пишет смс и говорит, вот мы волимся за вас, молимся за вас, вы не представляете, насколько это греет душу, когда ты там.